Тут вот моя Иришка незабвенная заскучала от моих стихов. Говорит, давай что-нибудь повеселей. Попробую, если места хватит на сегодня на телефоне. Летний ветер. Среди лета кто-то шутит, обливая нас дождем, превращает ямы в лужи, бьет наотмашь за стеклом, обливает грязью души, что вокруг уже лежит, загоняет нас под крыши, нагло сыростью пленит. Зябки плечи пожимая, в небо хмурое глядим, кто же среди туч гуляет и дождем руководит. Спрятал солнце, воет громко, мы угрюмые сидим. Эх, поймать бы негодяя, вот тогда поговорим. Мы его прижмем у стенки, 100 вопросов зададим. Если правду не ответит, мы его приговорим. Застращаем, запугаем жарким солнечным костром. Пусть он тучи разгоняет, возвращает нам тепло. Это ж надо среди лета слезы мокрые лить вниз. Лучше водочки ответы, да скорее развеселись. Запляши по лужам солнцем, слезы мокрые утри. Разве можно среди лета грязь и сырость разводить? Нам авось не хватает, брось, дружок, среди туч грустить. Ну давай спускайся с неба, не с руки тебя ловить. Мы закуску расставляем, водку до краев в стакан. Мы тебя, брат, уважаем. Ну, скорей спускайся к нам. Погуляем мы по лужам, песни весело споем. Ну зачем нам дождик нужен? Может, осень подождем? Тучи дружно расступились, пропуская к нам тепло. Ветер загулял по лужам, беззаботно и легко. Значит, ты виновен в лужах, значит, ты дождь учинил. Ладно, мы тебя прощаем. В гости, брат, к нам заходи. И блеснуло лето солнцем, разгулялось теплом. Ветерок хмельную скушал и обнял нас. Повезло. Быстро подсушил он лужи в пьяном вихре, веселясь. Наших добрых слов послушав, буркнул: мне пора бежать. Дождь до осени припрятал и сказал нам, не таясь: если захочу я выпить, дам дождем об этом знать. Прощелыга, вымогатель, мы ответили, смеясь: для тебя, брат, водки хватит, заходи к нам, не таясь. Только честь имей и совесть, громом нас предупреди. И не пей ее, брат, много, к шантажу не доходи. Хлопнул ветерок, довольный непросохшей простыней, и по летнему простору улетел к себе домой. Мы допили, что осталось, и под солнцем подбочась, долго весело смеялись, и, устав, рванули спать. Как-то так.